Укрзалізниця – нашествие силовиков. О 20 обысках на предприятиях и подразделениях госмонополиста написал в Фейсбуке генпрокурор Юрий Луценко. Уголовное дело связано с закупкой по завышенным ценам некачественного кабеля. У организатора схемы изъято 1,5 миллиона долларов. А Укрзалізниця, по словам Луценко, только на одной закупке потеряла почти 24 миллиона гривен. В СБУ, в свою очередь, добавили, коррупционную схему чиновники создали еще 8 лет назад. Объединила она сотрудничество технических департаментов и отдельных предприятий Укрзалізниці. Вони укладали контракти на поставки кабельної продукції з деякими спеціально визначеними підприємствами, закупали це за завищеними цінами і різницю клали собі в кармани. Було проведено контрактів на 1 мільярд гривень, і в карман вони поклали близько 100 мільйонів.